Здравствуйте, друзья! Поступил вопрос от нашего подписчика по поводу вентиляции. Ну и мы решили, чего ждать. Когда у нас тот комплекс будет достроен, еще точно непонятно. Но у нас вот, где мы работаем, рядом с баней, вот это баня, в которой пристроена беседка, в которой мы сейчас работаем. Так вот, здесь система будет такая же, аналогичная. Поэтому, я думаю, мы уже показывали этот камин, но не заостряли внимание на вентиляции. Ну, еще, я думаю, будет все равно кому-то интересно посмотреть, может быть, поподробнее коснемся. Итак, это баня. В бане камин выполнен из шамотного кирпича полностью. Ну, тоже пожелания заказчика были, чтобы углы были скругленные. Ну, это в 2016 году был камин сделан, и стройка была приостановлена. Вот. Ну, я поподробнее про камин. То есть, смотрите, здесь какой такой нюанс заказчик пожелал. Ну, во-первых, скругленные углы, это тут уже так. Чтобы массив камина был темнее, чем вот все выступающие части. Видите, да? То есть, специально отбирали вот камин, кирпич более зажаристый на массив, а на выступающие все части, полки, арки идет более светлый. И вот эти поверхности у нас, вся вот эта поверхность горизонтально, она покрыта глазурью. Глазурью покрывается только в керамических мастерских. То есть это можно сделать этой глазурью покрытие, в общем-то, любые керамисты, даже в гончарных мастерских это могут сделать. То есть в домашних условиях так не сделать, конечно. То есть это полностью термостойкое покрытие, которое вот обжигается в печах. Здесь сейчас грязно, конечно. Обжигается в печах при температуре где-то 1200 градусов. То есть это бесцветная глазурь. Она, кстати, может быть любого цвета. По сути, стекло. Да, по сути, это является тем же стеклом. Ну, как знаете, керамика у нас, посуда столовая, там чашки, тарелки. А это покрыто просто масляной пропиткой для каминов, печей. Так, вот тоже здесь самоварник у нас, то есть как раз место для самовара. Есть самоварник. Можно, кстати, проверить тягу самоварника, как у нас будет тянуть. Там мусор надо немножко убрать, не убрали. Ну, видите, огонь даже обрывается. То есть сейчас на улице жара, здесь даже в помещении попрохладнее, и то тяга, смотрите, какая в этот самоварник. Так, дальше идем. Давайте под камина. Под камина, видите, тоже выполнен также аналогичным способом, хотя это в 2016 году было, да? То есть это вот это здесь шнур, здесь термостойкий шнур, там внизу базальт. Тоже по периметру под у нас оторван от массива камина. Ну и здесь, видите, никакой отступки, то есть футировка как бы является таким единым массивом вместе с корпусом камина. Так, вот смотрите, это у нас старенький душник, тоже старинная дверка с клеймом. Это вот заказчик, да, попросил сделать табличку, что мы это делали в 2016 году. Смотрите, это подпружинено, уже показывали вам, да, душничок такой вот. Это вентиляция отсюда из помещения, из комнаты отдыха. Она выполнена как? Дымоход тоже гильзован от этого, то есть вот после дымосборника, да, дымосборник вот где-то здесь заканчивается после этого поворотного шибера. Ручка у нас такая вот тоже старинная. Так, и пошел от монтажной площадки, все аналогично, как там. И пошел дымоход, гильза металлическая на 250. А вот эта вентиляция осуществляется между кирпичным дымоходом и между гильзой. Получаются зазоры, да, понимаете, воздушные. И вот тоже как тянет. Давай поближе, Дима. Опять же я скажу, что... то есть... Видно, да? То есть вот горит, раз, тянет туда очень, очень серьезно. То есть тяга есть, естественная вентиляция. Так, вот этот камин у нас с поддувалом. Видите, поддувальная дверка. И заказчик пожелал тоже, видите, чтобы совком туда не лазить, каждый раз сделать такие вот типа рельс направляющие. То есть туда будет вставляться ящик железный. По желанию заказчика. И у нас вот эти вот дверки
Так вот, если крупный план дать на весь камин, видите, это дверки сделаны на копировальном станке, ручном, причем сын сделал сам копировальный станок. И вот с этой дверки сделал две такие дощечки подобные. То есть это чугун, а это дерево, береза. И они будут вот так стоять, то есть их потом закрепят и здесь, и там, и с той стороны. То есть будет 3 таких подобных дверки. Так, ну теперь давайте перейдем к противопожарной отступке. Так, вот оттуда, Дим, заходи прям сам и покажи крупным планом. Я уже туда заглядывал, смотрел, что там. То есть, ну, понятно, внизу у нас кирпичная стена, от нее не надо делать отступку. А вот там, где у нас температура будет, то есть, ну, такой вот переход, там столько всего. Там и базальт, и супервул. И вот сейчас мы наверх поднимемся, поподробнее я остановлюсь и покажу. А сейчас зайдем в парилку, покажем вам парилку. Так, вот это помещение парилки, мы его в прошлый раз не показывали. Здесь темно, освещения пока нет, окно закрыто. Так, в общем, что здесь? Вот это вот дымоход от будущей банной печки. Он на 200 у нас, толщина миллиметр. И смотрите, вот он от печки уходит, и ему надо туда нырнуть, туда за стену, в камин. То есть вот это у нас прочистная дверка. То есть, ну, тоже, естественно, старенькая все. Вот, это вот прочистная, ну, я его сейчас не буду вынимать, очень плотно тут. В общем, эта прочистная дверка, идет дымоход туда, он как бы где-то с полметра, сантиметров 60 туда вглубь уходит и наверх идет. То есть это вот такая прочистная дверка. Это силикат кальция? Это силикат кальция, да, чтобы здесь ничего не нагревалось. И вот такое тут устройство, вот, ну, как бы надевается там. Так, и вот 2 дверки, смотрите, это вот вентиляция, и отсюда из парилки будет. То есть это вот, ну, они еще пока не закреплены, тоже старинные дверки. Это вот у нас отверстие, ну, вот здесь пойдет мимо. Ну, вот здесь, около этой гильзы, короче, вот оно выходит и будет охлаждать и вентилировать вдоль гильзы. А вот это вот отверстие тоже пойдет. Это чисто вентиляция. Тоже, смотрите, вот отсюда даже тянет вот. Ну да. Это у нас здесь прохладно, а на улице тепло. То есть теоретически бы тяги не должно быть. Но это вот естественная тяга. Тут ничего не работает, пока не подключено. Ну тут, конечно, будет отделка потом. Я думаю, все красиво тут будет. Это вот вентиляция из парилки. Так, теперь мы поднимемся на 2-й этаж и посмотрим, как сделана противопожарная отступка от дымохода. Итак, друзья, мы на 2-м этаже. Это вот идет дымоход, он стоит полностью на камине, который вот внизу. Видите, пола нет пока, пола потолка. Так, вот как, ну, получается, что 2 шестерика, то есть 2 независимых дымохода кирпичных. В них в обоих стоит металлическая гильза из нержавейки на 250. Ну, само по себе уже это надежное, да, то есть вероятность того, что где-то что-то нагреется даже, очень мала, тем более у нас вентилируемое, да, вот это пространство между металлическим и кирпичным дымоходом. Так, ну, все равно надо 10 раз перестраховаться. Смотрите, вот у нас там кирпич идет, видите, да, кирпичная кладка, то есть, ну, расширение само по себе. Уже безопасно. А здесь у нас встал короб из силиката кальция, между которым этим коробом и кирпичным еще и мы супервулом еще заложили дополнительно. Ну, это на всякий случай, то есть, как бы, потому что здесь у нас пол будет, да, и эта полость будет скрыта. Вот. Здесь вот тоже на всякий случай положили силикат, то есть вот сверху накроется и просто, ну, как бы, хотя там греться тоже ничего не будет, но лучше перестраховаться. Такие бани, знаете, они таких серьезных денег стоят. А вот отступка от стены. Покажи воздушный зазор там. Да, видите, это вот там, вот так вот. Оп, это у нас стена противоположная там. То есть у нас... Блин, я рулетку не взял, Дима.
Вот по зажигалке, если да так скажу, здесь где-то примерно около 5 сантиметров воздушный зазор. И как мы закрепили вот эту противопожарную отступку. Это вот профиль, обычный профиль металлический, который, ну, при монтаже гипсокартона используется. Он прикручен к стене с саморезами. И в этом профиле, там болгарка, просто прорези такие, чтобы у профиля, ну, дерево же, баня-то у нас деревянная, да, она же у нас садится. Прорези в профиле сделаны. И зазор снизу и сверху, то есть, ну, баня будет садиться, и по этим прорезям бревна будут опускаться, а вот эта вот защитная конструкция у нас будет стоять. Туда мы, покажи, оттуда, ага, там мы заполнили тоже тем же. Покрыли стену. Да, стену покрыли этим супервулом тем же самым. Огнебиозащитой пропитали. Да, правильно. Пропитали бревна огнебиозащитой там несколько раз. И снаружи мини-рид, знаете, наверняка, да, такой, ну, считается вроде как изоляционный материал, но изоляционных у него свойства изоляционные у него низкие. Вот, поэтому, ну, он, если кто-то знает, кто не знает, в общем, его рекомендуют крепить через специальные такие, как бы, ролики такие керамические. Ну, то есть, и оставлять воздушный зазор. То есть, ну, он, во-первых, экологичный, конечно, материал. И как вот мы его набрали, смотрите, то есть этот минерит, мы его уже, у нас саморезы обычные, да, к металлическому профилю, а соединили вот такие вот алюминиевые, продаются, у нас Максидом такой есть магазин, да, думаю, во многих он, ну, можно найти такой профиль без проблемы, такой двутавр, который прям четко туда заходит. И вот мы набрали эту стенку до самого верха этими минеритными листами, ну и труба сама, да, она выходит, видите, тот пирог, который у нас на втором этаже, то же самое, там гильза, воздушный зазор, супервул, потом силикат кальция. Ну, в общем, такое вот соединение достаточно надежное. Так, ну вот, что еще? Конечно, основной целью у нас была вот вентиляция. Я думаю, как один из вариантов вентиляции. А, да, здесь вентиляция еще будет дополнительная. Тут будет же санузел, то есть туалет какой-то, не знаю, душевая будет, не будет. Ну, то есть из туалета, естественно, будет самостоятельно еще дополнительная вентиляция. Вот, я думаю, для дома, для этого, для бани, для комнаты отдыха этой вентиляции должно хватить. Ну, и тут вентиляционщики еще посмотрят. У нас, кстати, такая баня вторая уже подобная по этому проекту. Так, и там, да, там на втором этаже, по-моему, да, есть вентиляция еще. Да, там еще дополнительная вентиляция на втором этаже, помимо туалетной. Да, еще вот видите, вот это вот страховец, который вот у нас, да, ну, то есть пропил, вот этот пропил очень четко у нас сделан, аккуратно. Сюда встанет доска потом, то есть у нас не будет видно вот этого ничего. Здесь будет аккуратная дощечка обработана и будет такой своеобразный короб, такой пенальчик. Вот, все будет намного культурнее, чем сейчас. Ну, птички потрепали, вон этот, вот они любят эту минеральную вату трепать. То есть это надо будет еще раз все, ну, еще раз повторно все это пробить, где они повытаскивали. Так, ну вот, наверное, можно закончить, я думаю, да. Кто-то услышал, если ответ как хотя бы частично на свой вопрос, я очень рад. Если что-то не ясно, как всегда, задавайте вопросы. Всегда рада ответить вам, поделиться всем, что есть. Спасибо за внимание. Будьте здоровы. До новых встреч.